Здравствуйте! Вы спрашивали, почему снег скрипит? Но каждый замечал, что снег под ногами в морозную погоду скрипит. Этому есть научное объяснение. Скрипит снег под ногами только в морозную погоду. Чем температура ниже, тем выше тон звука. Люди, близкие к природе, опытные натуралисты, могут определить крепость мороза по характеру скрипа снега. Снежинка состоит из множества кристалликов льда, примерзших друг к другу. Под каким-либо давлением эти кристаллы с хрустом ломаются, а так как их очень много, то вы и слышите этот звук. Чем ниже температура воздуха, тем тверже становятся снежинки, и тем громче скрип снега. Если мороз не сильный, кристаллики скорее будут гнуться, а не ломаться, поэтому и нет громкого высокого хруста. При температуре ниже 8 градусов мороза акустический спектр скрипа снега перемещается к высоким частотам. А при еще большем понижении температуры сила звука возрастает. Теперь вы можете слышать режущие, повизгивающие звуки при ходьбе по снегу. Еще одна причина скрипа снега заключается в трении ледяных кристалликов друг от друга при перемещении их под вашими ногами. Снежинки имеют сложную форму и изменяются по пути к месту приземления от шестигранной пластинки до пушистой звездочки и многогранного цветка. В Сибири при безветренной погоде могут образовываться хлопья снега диаметром до 30 сантиметров. Сугробы из таких хлопьев вырастают буквально на глазах прохожих. Но малейший порыв ветра разбивает скопление снега и превращает их в отдельные снежинки и их обломки. В Якутии при морозе ниже 40 градусов снежинки выглядят как ледяные иголки, алмазная пыль. Конечно, такие снежинки будут громко скрипеть, когда вы на них наступите, и их твердость в такой мороз максимальная. В подтаявшем снеге трение кристаллов полностью исчезает. В таком снеге не слышно ни звука перелома, ни звука трения. Кстати, в радиоспектаклях и при озвучании фильмов скрип снега имитирует надавливанием руками на мешочки с крахмалом. А почему скрипит крахмал? А вот это уже совсем другая история. Спонсор программы «Клиника Новый стандарт 32». Теперь это не только семейная стоматология, но и семейная клиника. Прием ведут педиатры, невролог, терапевт, кардиолог. Работает процедурный кабинет. Телефон семейной клиники 70 31 31. Семейной стоматологии 70 32 32. Корсунова 28А. Новый стандарт 32. У нас лечиться в удовольствие.